Щорічно у всьому світі, в 3-4 листопада, в поточному році, 21-го числа, проводиться міжнародний день некуріння, ініціатором якого є міжнародний союз проти раку. Мета цього пропагандистського акорду привернення уваги жителів усіх країн до проблеми тютюна-паління, як одному з важливих факторів ризику виникнення онкологічних та інших видів захворювань. Медики не втомлюються наголошувати на реальних небезпечних процесах, що тягне за собою згубна звичка. Шеститисяч шкідливих речовин. месяцы цигарки – одна тысяча наитоксичнейших. Из них э, очень вредные около 60, которые вызывают рак легких, сердечно-сосудистая система, вызывают облучение организма. Когда думают, что покурил внешне ничего не случается, внутри случается катастрофа. Капилляры, они и так трудно пропускают ритроцит, они еще суживаются. То есть уже заблаговременно микротромбы мы себе обеспечим, точнее мы, курильчики. Эритроцит, который переносит кислород, получает вместе с дымом угарный газ. Курильчик, вдыхая дым сигареты, с этим угарным газом обеспечивает, точнее прекращает доступ кислорода ко многим клеткам в дыме сигарет содержится радиоактивной полоний. Радиоактивный полоний 210. Он вреден своим альфа-излучением. И вот курильщик только за год получает 50 рентген, накопительную рентгеноблучительную дозу, которая являлась и сейчас является предельно допустимой у лиц, которые работают во вредных условиях, связанные с добычей урана, с переработкой радиоактивных веществ в этой промышленности. В одном кубическом сантиметре дыма сигареты содержится 3 миллиона твердых частиц сажи. Мало кто знает, что одна сигарета містить целый спектр токсичных элементов в таблице Менделеева. Все они в сукупности насыщают литыны органов и систем человека, отруючи организм. Вот примерно самые токсические вещества, которые находятся в табачном дыме, в бумаге на сигарете, в фильтре, в самом табаке, Аммиак, который применяется в очистителях. Некоторые вещества применяются в ракетном топливе, краски, метан – это горючее для э э многих э механизмов, жидкость для зажигалок, уксусная кислота, метанол, кадмий, который в батарейках применяется, мышьяк, яд, толуол, технический растворитель. еще в дыме сигарете один из очень страшных химических веществ, 3,4-бенспирен. Это является страшный канцероген, который вызывает рак, ну, в первую очередь, рак легких, но, к сожалению, у нас бытует мнение, что только рак легких при курении и все. Ну, еще могут поверить, что рак губы, рак гортани возникает, но возникает и рак кишечника, и рак Головного мозга і рак поджелудочної желізи, щитовідної желізи. Медики наголошують, безпечної для здоров'я сигарети не існує. Цигарка з низьким вмістом смоли і нікотину – це ілюзія безпеки. Так як курець для отримання своєї дози викурює більшу кількість цигарет, глибше вдихає дим. Курільчик думає, що дим він видихнув і все ушло. не ушло. Тут легкість здорового чоловіка. Это легкие курилька. Всего через 5 лет. Это вот та сажа, которая выпадает. А вот легкие курильщика через 15 лет. Могут они передавать кислород и дышать нормально. Вченими доведено, що курці живуть на 10-15 років менше, ніж ті, хто не зловживає цією звичкою. Непокоїть лікарів той факт, що вік активних курців значно помолодшав. У нас молодіють курильщики, починають курити з 12-13 років. І в цьому віці батькам, школі, общественності легше предупредити, розповісти про те, щоб вони навіть не пробували, що це таке. Це ще школа. Це формування організму і у дівочів, і у мальчиків, це рост організму. Формурування ендокриної системи важливі, полової системи теж важливий дітей функции. Окрім медичних фактів загрози для здоров'я, фахівці наводять економічні обґрунтування зайвих витрат, які несуть не тільки завзяті курці, але й бюджет міста та держави в цілому. У нас більше 10 тисяч інвалідів. примерно около 30% заболевания, приведшие к инвалидности, связаны с курением. Это сердечно-сосудистые, рак легких и так далее. Я уже говорил, будем брать. Вот 3000 инвалидов, и все по минимуму. Примерно 1000 они сейчас получают по третьей группе инвалидности. 3000 на 1000 – это уже 3 миллиона. Это в месяц. В год это 30 6 миллионов получается. Это только наш город теряет на обеспечение, жизнеобеспечение, на выплату пенсий курильщикам. Плюс на это санаторно-курорное лечение, которое идет от фонда, на лечение тех людей, которые являются пассивными курильщиками, это тоже вредно. Человек, который находится в одной комнате с курильщиком, получает много этих вредных веществ и несет такие же для здоровья последствия неприятные. Вот эта цифра в три раза может увеличиться. Это примерно вот так 100 миллионов в год город Славянск теряет только потому, что у нас есть в городе курильщики. Підсумовуючи, зазначимо, відмова від тютюну важливий для здоров'я крок. Необхідно лише твердо вирішити для себе зробити його. Тож у волі кожного курця позбутися тютюнової залежності, а не курящих відстоювати свої права, дихати чистим повітрям. Хотілося б звернутися і до керівництва міста, і до нашим депутатам, до депутатському корпусу, до нашої общественності. пытаться добиваться, сделать наш город некурящим. Наш город, если будет некурящим, и мы покажем пример для других городов, поверьте, от этого будет только польза. А на сэкономленные деньги можно делать оздоровительные комплексы для детей.